Все проблемы, какими сложными они не были, могут быть решены очень просто. Просто станьте нашим 51-м штатом. Администрация президента Америки вводит драконовские пошлины в ответ на бунт на соседском корабле. Такое издевательское «доброе утро» пожелал Дональд Трамп целой Канаде, даже не успев вступить в должность президента США. Северная страна тогда лишь только посмеялась. Но вот прошла инаугурация, и как из рога изобилия посыпались блага от большого соседа. Канада ответила зеркально, и это дерзкое неповиновение лишь еще больше разозлило Штаты. Сегодня мы поговорим о самом взрывном конфликте последних дней и об одном из видов войн, что без единого выстрела может изменить ход как локальной, так и мировой истории. О новом прочтении противостояния Давида и Голиафа вы узнаете в этом видео. Приятного просмотра! Пенни к пенни, доллар к доллару. Когда-то Канада начинала свой путь как комплекс британских и французских колоний. Собственный она сформировала только в конце длительного политического процесса в 1982-м. Девиз страны «От моря до моря». И он максимально соответствует действительности. Крупнейшие торговые порты в Ванкувере и Монреале обеспечивают постоянный высокий уровень торговли. Безопасный климат и многочисленные месторождения полезных ископаемых вселяют большие надежды на еще большее развитие в дальнейшем. Внушительную долю средств в экономику страны вносит промышленность и производство. Машиностроительный комплекс Канады представляет собой высокоразвитую отрасль, которая вместе с пищевой промышленностью формирует около 40% от общей стоимости промышленного производства страны. Металлургия страны кленового листа обладает передовыми технологиями переработки металлов. Сталелитейные предприятия в городах Гамильтон, Нантикок и Су-Сент-Мари способны производить от 4,5 до почти 10 миллиардов фунтов стали в год. Не стоит забывать и про автомобильную сферу. После подписания канадско-американского автомобильного договора в 1965-м Канада стала основным производителем деталей для автозаводов Америки. Это всем известные General Motors, Ford и Chrysler. По последней оценке, за 2023 год ВВП страны составляет внушительные 2,142 триллиона долларов. Накопить столь солидный капитал помогла ближайшая к Канаде страна, которая стала основным торговым партнером, союзником и, как выяснилось позже, большой и очень болезненной занозой. Большой сосед, большие надежды. По правилам жизни всегда будет существовать тот, чья трава во дворе зеленее, дубина страшнее, а счет в банке больше. Соединенные Штаты Америки. Ближайший сосед и основной партнер Канады практически во всех сферах, начиная от органов безопасности до охраны окружающей среды. На их долю приходится аж целых 3/4 канадского экспорта. Детали, энергоресурсы, машины и качественная канадская древесина. ВВП США, правда, несколько больше северного напарника — 26,94 триллиона долларов. Это выглядит довольно странно ввиду малочисленных и местами откровенно слаборазвитых производств в стране, ведь Америка больше сосредоточена на сфере услуг. Она составляет почти 80% ВВП страны. Это противоречие никак не вяжется с планами Трампа сделать Америку снова великой. Казалось бы, есть очевидные решения всех насущных экономических проблем. Например, то же самое вливание средств в улучшение добычи и переработки ископаемых, постановка на более эффективные рельсы сферы энергетики и выгодные экономические соглашения с другими странами. Но мы же помним про более зеленую траву соседа. По мнению администрации текущего президента США, гораздо лучше будет не заключить союз, а включить лакомый регион в свой состав. Это позволит не только исправить ситуацию, но и сильно сэкономить. Поздравляю, вы на коне. Точнее, мы. Великая Америка через экономику с новыми передовыми производствами и территорию с многочисленными долгоиграющими источниками ресурсов. А там и до стопроцентного глобального доминирования недалеко. Вот только добровольно Канада свои ресурсы отдавать не собирается. Тогда как сломить сопротивление? Вынудить самих канадцев просить о присоединении? Открытый конфликт не вариант. Не хватает ни техники, ни людей, да и остаться в глазах остального мирового сообщества хорошим парнем весьма важно. Что же, значит война. Другая война, где оружие — это речи политиков, а пули — торговые санкции и пошлины. Ты — все мне, я — все себе. Еще недавно, в 2023-м, Канада взяла курс на более диверсифицированную и самостоятельную экономику. Одной лишь важной роли в транзитном обеспечении сообщения между континентальной частью США и Аляской было недостаточно. Желание расширить рынки сбыта на другие страны, занять более заметную роль в мировой экономике было встречено канадцами с большим энтузиазмом. Даже Великобритания, чей монарх официально главенствует над Канадой, поддержала это решение. И нет, дело здесь не в многовековом противостоянии британцев и американцев. Ну, если только немного. Дональд Трамп, будучи в первую очередь бизнесменом, чем политиком, ввел 25% пошлины на все товары из Канады.
Прикрывается это еще и риторикой о борьбе с незаконным производством и транспортировкой запрещенных веществ и проблем с миграцией. Небольшое исключение было сделано лишь для энергетических ресурсов. 10% достаточно. Администрация США прекрасно понимала, что если сравнять размер этой пошлины с остальными, то мотив всех этих решений станет слишком явным. Удивительно, но Канада практически моментально отошла от шока и ввела ответные меры. Те же 25% на импорт американских товаров. В их число входит сталь, алюминий, компьютерное оборудование и спортивные товары. Как бонус 25% на так необходимую электроэнергию. Премьер-министр Онтарио Даг Форд сообщил, что эта мера затронет более 1,5 миллиона домохозяйств и предприятий Соединенных Штатов. И пока угроза тарифов не исчезнет навсегда, Канада не отступит. Вспоминаем о зависимости автомобильного сектора США от производства деталей, о высоком уровне производства энергии и ее экспорте в ту же Америку, и в которой та так отчаянно нуждается. И становится ясно, что в эту игру могут играть двое. Бежать к умным или к красивым? На данный момент перекидывание мяча из пошлин то на одну, то на другую сторону продолжается. 12 марта Дональд Трамп объявил о повышении тарифов до 50% в ответ на оскорбительные угрозы со стороны Канады. Но наше с вами внимание стоит обратить на один особенный штат. Именно он, находясь непосредственно на границе с другим государством, является и маяком надежды, и тем, кто одним из первых получает в зубы в этой драке. С 1867-го, когда Аляска в рамках сделки Российской империи и США стала частью последней, история ее экономики развивалась бурными и порой фантастическими темпами. Всего через каких-то 23 года было открыто первое из многих нефтяное месторождение в Пратхо-Бэй. В 1896 в канадском Юконе началась золотая лихорадка. Жилы быстро истощились, и Аляска, как ближайший регион с похожими условиями, приняла эстафету. Это и другие события стали толчком к развитию транспортной и нефтяной инфраструктуре. Невероятной удачей стала концентрация столь важных ресурсов почти что в одной точке континента. Крупнейший транспортный узел в городе Скагуэй, такие же, как и у соседа, огромные месторождения важных ископаемых ресурсов и Трансаляскинский трубопровод представляют большую важность не только для самого штата, но для страны в целом. Экономика Аляски находится на важном этапе развития. Успешное решение стоящих перед штатом задач потребует комплексного подхода, учитывающего интересы всех заинтересованных сторон и направленного на устойчивое развитие региона в долгосрочной перспективе. Ее потенциал как экономического региона остается значительным. Успешная реализация возможностей во многом зависит от способности властей и бизнеса адаптироваться к меняющимся условиям и находить инновационные решения существующих проблем. Канадо-аляскинское сотрудничество в целом имеет важное значение. Развитие транспортной инфраструктуры региона и поддержание экономической активности. Обеспечение безопасности границ. Аляска для Америки является наиболее удобной точкой для взаимодействия со структурой НАТО, снабжения и функционирования военных баз. Стратегическая важность в случае реального конфликта. И администрация американского президента понимает, что даже небольшое по сравнению с ними государство может поломать все эти планы. Казалось бы, что настолько похожие и очень развитые регионы могут вполне мирно сосуществовать. Какие могут быть причины для ссор? Когда-нибудь мы вместе сможем найти ответ на этот вопрос. Чума на оба ваших дома. На данный момент мы можем только предположить развитие событий. И потенциальные негативные последствия для каждого участника этого противостояния внушают вполне серьезные опасения. Канаде грозит падение экспорта на 8,5% только в первый год введения пошлин. Инвестиции в бизнес снизятся на 12%. А потребительские расходы населения сократятся более чем на 2% к 2027. Более жуткими выглядят и макроэкономические последствия. Падение ВВП на 3%, рост уровня безработицы и усиление инфляции из-за ответных пошлин. Возникнет дилемма Банка Канады, когда придется выбирать между необходимостью снижения процентных ставок для поддержания экономики или же повышением для сдерживания инфляции. Соединенные Штаты тоже не смогут выйти сухими из воды. Увеличивающийся с каждым годом шанс падения в рецессию. Увеличение дополнительных расходов домохозяйств более чем на $1200 в год. Еще один разрыв цепочек поставок, уже однажды чуть не отправивший в кому производство США. Снижение уровня занятости населения на фоне проблем с мигрантами может привести к серьезному кризису рынка труда. А американский бизнес, по прогнозам некоторых финансовых аналитиков, может готовить свое ружье с одним патроном. Как бы грубо это ни звучало. Маленький камешек в ботинке, как угроза большому путешествию. В пылу перепалок и обвинений был незаслуженно забыт самый важный игрок во всей этой истории. Мировой рынок, как сложный механизм из множества деталей, очень чувствителен к подобным локальным финансовым конфликтам.
По оценкам Мирового валютного фонда, текущее противостояние очень негативно отразится на экономиках участников ввиду их сильной интеграции друг в друга. Снижение стоимости экспорта Канады и в результате американских пошлин на импорт их товаров может составить от 50 до 80 миллиардов долларов. Это означает сокращение ВВП стран на 3 или даже 5% в годовом выражении, а последствия для канадской экономики продлятся в течение 2-3 лет. Данная торговая война серьезно нарушила торговлю между Канадой и США дестабилизированными цепочками поставок. Ожидаемый рост цен на канадские товары и услуги усугубит инфляцию и еще больше приблизит рецессию, что дамокловым мечом нависло над финансами Америки. И даже громкий голос Американской торговой палаты о том, что введенные пошлины очень сильно вредят обеим экономикам, не был услышан. А как на это отреагирует мир? Аперитивом станет общее замедление торговых потоков, рост неопределенности для международных компаний как закуска. Туда же и высокий стресс из-за срочности пересмотра, а по сути попытки переизобретения цепочек поставок. Рынки сырья будут медленно, но уверенно скатываться в безумие. Волатильность цен на подобные товары будет крайне нестабильной. Негативное влияние на поставщиков может усилить общий фон напряженности между странами. Те, в свою очередь, могут использовать это как повод для реального силового столкновения для защиты своих интересов. Инвестиционный климат перестанет быть просто пасмурным. Можно будет с уверенностью сказать, что статус бури станет гораздо ближе. Снижение привлекательности североамериканского региона для инвесторов выйдет на первый план. Следом пойдет переориентация вложения капиталов в другие страны, а замедление глобальных инвестиционных потоков окажет влияние на развитие каждой отдельной страны. Я маленький винтик, но я тоже важен. Ранее мы упоминали влияние сложившейся ситуации на бизнесы Канады и США, но только в общем плане. А как быть нашему обычному человеку, который ведет свой малый и средний бизнес в этих странах? Эксперты из разных стран рекомендуют применить особую стратегию выживания бизнеса из 10 пунктов. 1. Диверсификация или расширение разнообразия рынков сбыта. Стоит в равной мере уделять внимание как региональным, так и экспортным. 2. Оптимизация затрат. Стоит автоматизировать производственные процессы, оптимизировать штат и сократить необязательные расходы. 3. Локализация производства. Поиск местных поставщиков и минимизация зависимости от импорта позволит не только сохранить, но и поддержать все уровни бизнеса в регионе. А создание запасов критически важных материалов и ресурсов даст уверенность в завтрашнем дне. 4. Цифровизация. Маленькой семейной ферме и в обычных условиях сложно поддерживать производство и реализацию своей органической продукции. В 21 веке, в эру технологий, основная масса их покупателей сосредоточились в интернете. Но наш совет не только для фермы, а для всех. Внедрение онлайн-сервисов и магазинов, использование облачных технологий станет ощутимым подспорьем. 5. Очень важно помнить о ценообразовании. Разработка более гибкой ценовой политики и внедрение системы динамического ценообразования позволит лавировать в постоянно меняющих политических и экономических условиях. Можно выделить ресурс для создания программ лояльности. Все любят скидки и акции, а проработка предложения альтернативных вариантов оплаты увеличит поле для финансовых маневров. 6. Внутренний рынок в первую очередь. Довольно много примеров того, как метод развития бренда как местного впоследствии выводил товар на уровень национального и даже мирового. Привлекательность для покупателей добавлял акцент на поддержку местных производителей. Участие в местных ярмарках и в роли спонсоров мероприятий из других сфер повышало узнаваемость и шансы распространения продукта за пределы региона. 7. Риски. Стоит всегда помнить о рисках в бизнесе. Управление ими с помощью команды грамотных менеджеров в компании станет крепким кирпичом в фундаменте бизнеса. Создайте финансовую подушку безопасности и разработайте антикризисный план на случай различных возможных потрясений. Спокойствие добавит и страхование сделок, и экспортных операций. 8. Ранее мы упомянули, что стоит в равной мере уделять внимание внутреннему и международному рынку. Рекомендации по первому у нас есть, а теперь займемся и международной частью. Конечно же, стоит участвовать в различных выставках, где есть здоровая конкуренция в виде товаров из других стран. Также это хорошая возможность найти деловых партнеров. Лицензирование и реализация таких лицензий и создание совместных предприятий даст ощутимый толчок вашему предприятию. 9. Но чтобы реализовать предыдущий пункт, стоит уделить много внимания инновационному развитию. Инвестиции в исследования и разработки, а также создание уникальных продуктов будет способствовать вашему товарному разнообразию. А внедрение инновационных технологий, опять же, наравне с акцентом из пункта 6 сделает продукцию желанной в покупательской корзине. 10.
Каждый товар производится не просто так, а для конечного потребителя. Коммуникация с ним очень важна. Прозрачность в отношениях с клиентами повысит доверие как к продукту, так и бренду в целом. Демонстрация устойчивости бизнеса, конечно же, в разумных пределах поддержит спрос. И самое сложное, особенно в текущей ситуации, это подчеркивание независимости от торговых конфликтов. Главное, не переборщить с самоуверенностью. Да, успешная реализация этой стратегии может потребовать значительных усилий и ресурсов, однако она позволит не только пережить сложный период, но и выйти из него более сильными и конкурентоспособными. Торговая война между США и Канадой продолжает оказывать значительное влияние на обе экономики и мировую в целом. Виду это лишь событие, происходящее между двумя отдельными странами здесь и сейчас. По факту это одна из мелких, но ключевых деталей в общей картине перестроения мирового устройства, начавшееся уже очень давно. Фактором успеха станет способность бизнеса стран адаптироваться к новым условиям, сохраняя при этом гибкость. При правильном стратегическом подходе текущий кризис может стать возможностью для развития и укрепления позиций на рынке и взаимоотношений между Штатами и ее меньшим, но тем не менее важным партнером в лице Канады. Важно помнить, что их торговые отношения слишком взаимосвязаны, чтобы полностью разорвать любой контакт. Обе страны должны продолжить искать баланс между защитой своих экономических интересов и сохранением выгодного торгового партнерства. Будущее этих экономик зависит от способности правительств и бизнеса находить компромиссы и создавать новые возможности для роста даже в условиях неопределенности. В долгосрочной перспективе обе страны заинтересованы в сохранении взаимовыгодного сотрудничества. История показывает, что торговые споры всегда решаемы через дипломатию и взаимные уступки. Пусть это и никогда не было простым делом. А на этом наше видео походит к концу. Надеемся, что новая информация не только расширит ваш политический и экономический кругозор, но и поможет вашему бизнесу выстоять в непростых условиях. Не забывайте проверить кнопку подписки на канал, ставить лайки и делиться этим роликом с друзьями. До новой встречи!